делать, если в дверь стучит полиция? Ни в коем случае не открывайте дверь незнакомым людям. Не открывая дверь, спросите фамилию, имя, отчество, подразделение, должность и звание того, кто ломится к вам в квартиру. Говорите этому человеку следующее. Сейчас я позвоню в полицию для того, чтобы убедиться, что у вас есть полномочия. Звоните 102 и говорите о том, что к вам домой пришел полицейский такой-то, такой-то. Скажите, числится ли он в подразделении таком-то. Если ответ положительный, то вы открываете дверь. Если ответ отрицательный, то вы оставляете заявление, что к вам ломятся какие-то непонятные люди и просите принять соответствующие меры. Ломать дверь полиция в такой ситуации не может. Если это не обыск и не выемка, то впускать в квартиру полицейского не обязательно. Можно пообщаться прямо на пороге или выйти на лестничную клетку. Подписывайтесь на меня.